Подберите в интернете любой рисунок понравившейся бабочки, распечатайте ее изображение и вырежьте. Подготовьте пласт глины для подложки толщиной в 1 мм. На поверхность пласта наложите бумажный эскиз бабочки и прикатайте его. Возьмите стек с маленьким шариком или неострую иголочку, прочертите поверх бумаги все линии на крыле бабочки. Скальпелем по контурам рисунка вырежьте бабочку из пластики. Уберите остатки глины и снимите бумажный эскиз. Хорошо размятой глиной красного цвета начните формировать рисунок. Формируйте тонкие удлиненные капельки и лопаткой растягивайте красную пластику внутри сегментов на крыле, четко внутри продавленных границ. Иголочкой, аккуратно, не продавливая до основания, ограничьте все сегменты на крыле бабочки. Чуть протягивайте пластику иглой вниз, давя боковой стороной иглы на пластику. Стеком-шариком утончите нижний край крыльев. С помощью белой глины сделайте вкрапления. Маленькие белые шарики распределите по краю черной пластики в хаотичном порядке и прижмите той же лопаткой. Тельце – это удлиненная капелька, которую ребром иголочки мы путем прокручивания на рабочем столе делим на сегменты. По центру бабочки лопаткой выравниваем пластику и укладываем туда тельце. Хотите слепить суккуленты, но нет инструментов? Раскатайте пласт глины, возьмите трубочку для коктейлей и нарежьте 12 одинаковых заготовок лепестков. Пальчиками прямо на рабочем столе утончите лепесток, придайте ему форму и помните, что лепестки у суккулентов мясистые и толстенькие. Для более крупных лепестков раскатайте пласт потолще и трубочкой нарежьте заготовки. Сформируйте такие же лепестки, но в количестве 6 штук. Сухой пастелью красного цвета или цвета мадженты затонируйте края лепестков. Можно использовать тени для век, если нет пастели. Сборку цветка будем делать на крупной капле из той же по цвету пластики, из которой лепили лепестки. В каждом ряду по 3 лепестка. Начинаем сборку сердцевины цветка с самых маленьких лепестков. Лепестки каждого последующего ряда укладываются в шахматном порядке под лепестками предыдущего ряда. Обрезаем лишнюю пластику и ставим цветы на запекание. Лепить легко, главное начать. Покажу вам способ создания ягоды земляники без молдов и силиконовых форм. Глина, подходящая под основу, ваниль. Церните 730 номер. Для имитации косточек я буду использовать металлический зажим для пусетов, но можно и металлические кримпы и трубочки использовать. Тонкогубцами зажимаю с одной стороны трубочку, чтобы капелька получилась, и вставляю толстый стержень пина, чтобы удобнее было продавливать пластику. Разминаю глину и на петельке пина формирую каплеобразную ягодку земляники. Чтобы не деформировать глину и она не потеряла форму, придерживаю сначала ягоду за узкий носик, уложив заготовку на влажную салфетку. Начинать продавливать зернышки необходимо в том месте, где проволочка выходит из глины, и постепенно спускаться и делать имитацию зернышек на всей поверхности ягоды. Иногда помогаю придерживать ее за пин с помощью тонкогубцев. Когда вся поверхность будет фактурная, покрываем ягоду пастелью, либо чисто красным цветом, либо с переходом от салатового к красному, когда ягода еще не зрелая. И все, ставим запекать. После обжига покройте ягоды лаком. Создаем незабудки с помощью инструментов от Kima for Art. Глина идеально подходящая, цернит 211 либо 214 и желтенький любой. Пласт раскатываю на минимальном режиме пастомашины, катером вырезаю заготовку цветочка, беру желтую пластику и маленьким шариком желтой пластики заполняю углубление внутри силиконового молда. Распределяю равномерно глину и накрываю голубой заготовкой вырезанного цветочка. Укладываю ее четко по границам молда, беру пластмассовый стек, предварительно рабочую часть обильно просыпаю тальком, пластмассовым стеком четко в пазы попадаю силиконового вайнера, с небольшой силой прижимаю его и получаю отличный отпечаток цветка незабудки. Аккуратненько поддеваем его иголочкой и более толстой иголкой по центру чуть-чуть прижимаю, не делаю сквозное отверстие и приподнимаю края лепестков. Все, цветочек незабудки готов. Жду ваши лайки, если мастер-класс понравился.